Автомобиль Nissan Премьера 2003 года, P12 в кузове. У них проблемка есть. В дверных картах, вот где ручки, хруст стоит. Вот. Хрустят ручки. У них вот это будем решать эту проблему. Так, тут мы уже болтик открутили. Снимаем ее. Так, здесь у нас провода. Здесь мы сделали подсветку. Идет габариты для подсветки кнопок. Вот от них запитались. Плюс и минус. Взяли. И у нас есть подсветочка. Вот здесь вот светодиод стоит в ручку, ночью отсвечивает. И здесь светодиоды стоят внизу картой. Открываешь дверь и под ноги все светит. Ночью покажем. Так вот, будем решать эту проблему. Берем изоленту матерчатую, ПВХ, черную. И будем проклеивать вот эти места. Вот сюда наклеим их. И она решит этот вопрос. Сейчас будем делать. Так, берем изоленту и вот так вот наклеиваем. Кладем сюда ее. Приклеиваем по краю кантика, бортика, как и вот так. Так, вот прижимаем. Можно даже... Здесь можно чуть-чуть завернуть, чтобы вдвойне было. Лучше. Вот наклеили. Переворачиваем, смотрим, где торчит, там ножницами лишнее срезаем. Вот обклеили. Все можно собирать. Так. Этот язычок вставляем сюда. И вот сюда, и все. Вот и все. Вот она уже не хрустит. Все. Проблема хруста. Трещания всякого. Потертостей не будет. Вот так это решается эта проблема. Сейчас мы еще закрутим болтик внутрь. Так, магнит на отвертке уже ослаб. Приходится добавлять магнит. Вот и все. Ничего не скрипит уже. Тут скрипело все. Так.
резиночку эту внутрь. Подложка. Японцы придумали. Просто кладется вот так и все. Вот и все.